Что, Серега, скажи что-нибудь для истории. Видно, наконец-таки мы уезжаем. Долго собирались с мыслями. Но все-таки решили, что нам нужно делать колоссальный улов. Колоссальный улов. Ну, Леха, твои впечатления за 2 часа до отъезда? Несмотря на мороз. Я очень бы хотел, чтобы нас встретила не такая погода, как здесь. Мы в надежде на отличный прозрак или прозрак, кому как. Вот. Собственно, для отдыха у нас все есть. Настроение, желание, в том числе алкоголь. Думаю, все будет клево. Она работает. Гиена огненная ждет гостей. Мне вчера было лень, а сегодня я еду к ней. Пальцы трогают гриф, извлекая мотив. Километры бегут, а время стоит. А мои попутчики — клоуны и жулики, смотрят в темную даль, потребляют алкоголь. То забудутся сном, то споют о своем, о гиене огненной, все их песни до звезды. Из-под колес разлетается пыль, оркестр играет кадриль, за спиной догорают мосты, дорога лежит в тартарары. Вот, в общем, что мы доехали. Сними машину. Машина немножко грязная, чуть-чуть там пострадала, чуть-чуть. Но мы ее поправим обязательно завтра. Завтра проснемся, возьмем молоток и... Но пока только позитив. Только что закончили разговаривать с рыбаками. Прозрак есть. Прозрак бомба. Самое главное. Ну, сейчас сходим Сом, посмотрим. Амур, короче, все дела. Ребята, во второй серии будет жопа. Там вообще там как... Обнаглевший машинист перочинным ножичком подрезает моему ангелу крыла. Мне приходит мысль, а не напиться ли вдрызг и гиене огненной обо всем поплакаться. Из-под колес разлетается пыль, оркестр играет кадриль, за спиной догорают мосты, дорога лежит в тартарары.